Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее. Нужно выбираться отсюда. Черт! Кто это там шумит? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Что это за шум? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Нет, нет. Кто это там шумит? Давай, давай, быстрее. А ну живо открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми?